Здарова. Ты черт, если смотришь на меня? Я лысый? 100 гривень Сергію. Привіт, друже. Не маю змоги поспілкуватись у чаті, але намагаюсь читати і слухати. Я Це моя невелика подяка тобі за те, що робиш. Слава у. А що ты хотів від мене услышать? В смысле, ви говорите кретина. Я спрашиваю, почему? Это болезнь такая, кретинизм, обусловлена недостатком йода в щитовидной железе. Ничего страшного, это лечится. А с чего вы взяли, что у меня? А это я болезнь. потомственный кретинолог Российской Федерации. Да, ну, смеяться, вы вряд ли. Как? Я серьезно говорю, профессор кретинологии. Чем докажете? Зачем мне что-то вам доказывать? Вот что, серьезно? Вот вы из Благовещенская ну, или ну, откуда? Ну что вы улыбаетесь? А вы откуда? Я из города Героя Белгород. Белгород? Это у нас где? Это в Российской Федерации. Ну, где примерно? На Западе, на Западе Российской Федерации. Понял вас, понял. Западная часть. Какие еще доказательства нужны? А как Дальнему Востоку Вообще никак, не отношусь. Вы же в еврейской автономной, вы в еврейской автономной области живете, насколько мне известно. Мне вот интересно, какому идиоту пришло в голову назвать этот регион еврейской автономной области, если там одни китайцы? Я ну, не знаю, если честно, не вдумывался в это. А вы откуда знаете, что я? Я же профессор кретинологии, помнишь? Помню. Ну, молодец, смотри. Ты прямо выздоравливаешь. Нифига себе, выздоравливаю. А я и не болел ничего. Эта болезнь э, очень коварная. Она э, часто протекает бессимптомно и э, проявляется э, в крайне редких случаях при встрече с профессорами, как правило. Реально? Да. О, круто. А я широкий, как думаешь? Ты что? Широкий? Широкий? Ну, наверное, узкий. Же, помнишь песня такая? Я узкий, я иду до конца. Вот, кстати, где конец этот, до которого мы идем? я не знаю, не вижу что-то пока. Вот и я не вижу. А куда-то шути надо. Надо же как-то целеуказания э, э, создать. А то песню сделали. Я узкий, говорят, я иду до конца, а конца не видно. Хм, куда шити-то? Потому что мы. Потому что мы идем всегда. И у нас нет конца, мы идем только вперед. Плохо без конца жить плохо. Тут тут да. Тут девочки любить не будут. Тут. Не знаю даже, как быть, что тебе посоветовать. А вам, а вам сколько лет? Меня девочки любят. Я говорю, сколько вам лет? Мне еще столько лет, что пока еще любят. Может, конечно, наступит момент, как перестанут любить. Ну, это ж природа, знаешь ли. Вот тогда и конец, тогда и конец, знаешь ли. Это, наверное, не девочки, а женщины. Ну, я э, сейчас не о возрастных категориях, а о гендерных. Ну, понял вас, понял. Ну, безусловно. Как вас зовут? Вы не я не Подполковник Бондаренко, Степан Андреевич. Понял вас. Меня зовут. Ну, я просто скажу имя Арсений. Василий. Арсений. Арсений? Ну, прекрасное имя, только вот почему не русское? Почему не русское? Вот и я не знаю, почему не русское. Именно-то русских у нас и нет. Вот у меня Степан а, тоже не русское имя. А Иван не русское? Mm -hmm. А какое? Греческое. О, еврейское. Иван вообще еврейское имя. А какие вообще русских нет, говорить? Ну есть, но как правило они сосредоточены в Беларуси и в Украине, на Украине. Но их используют и русские в основном. Используют, используют, но редко. Вот, например, Владислав – это русское, владеющий славой. А? Вова? Вова? Владимир. Правильно, Володимир. Тот, что владеет миром. Неплохо. Вы ну, ну, правильно, имя звучит не Владимир, а Володимир. Только так никто не говорит. Да я понимаю. Вот э, у меня сосед э, его по-русски зовут Сергей. Это имя греческое, конечно. А, а вот владыку прошлого звали Православной церкви почему-то Сергей. Так тоже никто не говорит. <соцентрический> ну, понял вас, понял. Как вы вообще оцените моё, оцениваете мое общение? Mm, ну, перспектива выздоровления есть. Я не... Вот вы сейчас шутите или нет? Ну какие тут шутки? Мы с вами серьезно занимаемся профилактикой и лечением. Пока дистанционно, ну ничего, я свяжусь с нашими специалистами в Благовеченске, и вы сможете к ним обратиться и пройти курс лечения вполне в соответствии с протоколами. А вы через компьютер? Тут у нас ухудшение началось. Боюсь, что придется медикаментозное принимать, при, применять лечение. Как бы, как, как бы оперативное вмешательство не потребовалось в, головной, в остатке головного мозга. По-моему, у вас... Значит.. Могу предположить. По-моему, у вас крыша поехала. Вот, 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 опять-таки это один из симптомов. Это один из симптомов тотального бреда. Человек, который страдает патологическим бредом, кретинизмом, он всегда думает, что он уверен, что он говорит абсолютную истину. По поводу съезда крыши или поездки крыши, я вам вас уверяю, что О, крыша, крыша это как часть строения, как часть дома, она сама по себе не ездит, это же не печь, на которой Емеля катался, понимаете? Послушайте, послушайте. я сказал это образно, я применил фразеологизм. А, вот это делала. уже выздоровление, вот это я вас хвалю, Арсений, это вы молодец, это вы молодец, это вы на пути к выздоровлению. То ухудшение, то улучшение. Да, да, вот. да, да, вот такая вот динамика заболевания. Но, в принципе, для этого, этой болезни это характерно. Вот такие вот частые перемены настроения и динамики самой болезни. А вот так и написано в медицинском справочнике. Подождите, а как называется еще раз болезнь? Напомните, пожалуйста. Топографический кретинизм топографический кретинизм. Да. Ну, давайте почитаем, что mm -hmm. Это в вашем случае топографический. Ой, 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 ой. У меня тут маленькая авария, в У меня попсикола разлилась, представляете? Вот это вот не, не есть очень хорошо. Топографический критерий – это неспособность человека ориентироваться в той местности, где он находится. Вот видите. У вас сейчас, сейчас сколько времени? У вас сейчас сколько времени суток? Сейчас 3 часа ночи. Вот видите, а библиотека уже закрыта. И что? Признаки болезни. Какие признаки? Три часа ночи, блядь, я уже не могу. Я уже просто не могу, блядь. Сука. Ой, мама. друзья. при по повазе до вас. Я просто уже не вытрапал. И справа на не в том, чтобы психолог развалась. А что я просто его вытримувати уже не могу. Меня просто подрывает. Ой ужас. Так, мені треба протерти стіл, бо зараз буде все липнути. Дякувати Богу, воно на мишку не налилося на... і на клаву. Але з цього топографічного картину ледь не вбив залізо своє. Так, дві хвилинки, друзі, дві хвилинки. Ой. Як я втримався, я не знаю. Yeah. <laughs>